2 вересня на державному підприємстві Укрспецвагон провели збори трудового колективу та адміністрації заводу. На цій зустрічі побував голова Панютинської селищної ради Олексій Корпан, голова Лозівської райдержадміністрації Сергій Красноперов та депутат Харківської обласної ради Сергій Зеленський. Директор Укрспецвагону доповів про результати роботи за серпень місяць. Подякував працівникам заводу за гарну роботу по виконанню плану. Закликав людей серйозно та відповідально ставитися до своєї роботи. А також повідомив про те, що до кінця року планується збільшення об'ємів виробництва. Я хочу вас поздравить. Ми виконали план 350 днів. Такого плану не було. Дуже давно. Я надеюсь, я уверен, что данный план 350 единиц мы сделаем из копеек. И будем его делать до конца На сегодняшний день есть финансирование, видите, есть металл, то есть улучшение и сдвиги в лучшую сторону пошли. Поэтому огромное вам спасибо за ваш труд, труд тяжелых труд, климатических условиях, за ваше понимание, за вашу выдержку. за те, щоб ви виповнили такий план. Дякую. Така зустріч проводиться на заводі вдруге. Директор і голова профспілки говорять, що планують проводити подібні зустрічі постійно. Адже у трудового колектива завжди виникають питання, і їх дуже багато. А ось такі зустрічі допоможуть адміністрації ближче познайомитися із заводчанами, вислухати ті питання та проблеми, з якими вони звертаються, і по можливості їх вирішувати. Трудовой коллектив должен задавать вопросы, на них нужно отвечать, нужно вникать в проблемы, потому что в большинстве случаев они умирают на уровне мастера или же там начальника цеха. То есть кто-то боится сказать, кто-то не хочет сказать, поэтому проще задавать вопросы у рядового рабочего и проще на них отвечать. Присутствовала вторая и часть первой смены. То есть эта встреча была на пересменке, Присутствовали люди вагоносборочного комбината. Колесный цех, вагоносборочный комбинат. Самый острый вопрос, он всегда был, есть и будет, это улучшение бытовых, социально-бытовых условий, да, условий труда, связанных с повышением производительности, с улучшением комфортности работы. То есть по возможности у нас есть свои строительные подразделения, то есть мы вкладываем большие деньги в развитие, то есть ставим мини-котельные, ставим мини-топочные, утепляемся, ставим пластиковые окна. То есть это основной вопрос, который волнует всегда людей. То есть, ну, по возможности это не всегда оперативно, ввиду частично финансовых вопросов, частично где-то невозможности выполнить желание в данном месте поставить определенный узел или какое-то сооружение. Но 90% этих всех вопросов закрываются в ближайшие месяц-полтора, в зависимости от сложности выполняемой работы. Пока трудовой коллектив не привык к этим собраниям. Я думаю, что дальше этих вопросов будет больше пустые вопросы отсеются, а будут конкретно вопросы, которые нужно решать. И не только вопросы, но я надеюсь, что будут и предложения. Ну, от людей были много вопросов задавались. Это обеспечение материалами и нормальные условия труда. И вы слышали за молоко, выдача молока, и вентиляция. И также бытовые вопросы, которые касаются и жизненных людей по поселку. Это со второй смены, когда люди возвращаются, освещение поселка. Я надеюсь, что будут решены с вмешательством вышестоящих людей, которые сегодня были на нашем собрании. Я знаю, это порядочные люди, и которые выступили в своих выступлениях. Я думаю, все сдвижется. И как сказал директор завода, эти собрания мы теперь ведем. как бы равномерно будемо кожен місяць проводить собрания, встречаться з людьми, тому що проходять місяць, і виникають нові проблемы, проблеми, які треба їх решать. Голова Панютинської селищної ради говорить, що дійсно питань на зустрічі було дуже багато. І вони були пов'язані не тільки із заводом, але й взагалі із життям у селищі. Вот по освещению вопрос дуже животрепещущий для нас, для, для Панютина, тому що так, да, дійсно, ну. контрасты, допустим, с городом Лозовая, и у нас, к сожалению, есть, потому что ну, все дорожает, а доходная сейчас нашего бюджета, скажем так, пока ощутимо не увеличивается и перспектив особо пока сейчас не видно. Но что могу сказать? Вот я сказал на этой встрече, что уже буквально завтра мы начинаем капитальный ремонт, а по большому счету, это будет восстановление освещения, которое от раньше было в 90-х годах, еще работало, потом его по, за неуплату отключили, и оно было. Ну, пришло в негодность. Мы восстанавливаем освещение наружной центральных улиц. Это за именно за бюджет поселка Панютина, депутаты. Проголосовали, выделили деньги, вот долго шла процедура всех согласований, сделанный проект, экспертизы прошли, наконец-то начнем работу. Центральные улицы будут освещены. Параллельно идет процесс поточной работы, замена лампочек по улицам. Тоже многие улицы уже там делают уже за, ну, к сожалению, или качество лампочек такое, или качество электроэнергии такое, что часто горят, просто не, не успеваем менять. Но эту работу мы ведем. По поводу подвоза людей. Более-менее, знаю, на Украинском спецвагоне налажено. Я знаю, что всегда было с ночной смены людей возят, организовано, то есть по договору завод с перевозчиком, который имеет соответствующие лицензии, разрешение. С ночной смены людей возят, а вот днем, да, действительно, что в часы пик, когда пересменка между первой и второй сменами, не хватает, к сожалению, маршруток, ну, идут полные маршрутки, и действительно такая проблема есть. Но самая большая проблема, самая большая проблема, и та, которую вот, будем просить областного депутата подключиться, и мы обращались уже во все инстанции, честно говоря, к Сергею Владимировичу еще не обращались по этому поводу Зеленскому, но проблема, которую мы на данном вот на нашем уровне решить сейчас не можем, плохое состояние дорог транзитных через поселок, из-за чего вот и бьются маршрутки и обращаются к перевозчики, что они терпят убытки, и нет возможности у них увеличить количество транспортных средств на линии, потому что вот такая у нас сложная система принадлежности дорог. То есть транзитные дороги, они государственные, принадлежат был автодору. У автодора, как и у всей державы, нет денег, чтобы вот на надлежащем уровне содержать и дороги, дорожное полотно, и остановочные вот эти вот карманы. И мы то понимаем, но, как говорится, людям нужен результат, нужны, чтобы человек ехал нормально, вовремя и не трясся в той маршрутке, и маршрутки, чтобы не разбивались. Поэтому вот как больше будет таких предприятий, как больше таких будет трудовых коллективов, которые вот действительно держатся за рабочее место, вы имели возможность наблюдать, что вот и станки какие новые, это же люди здесь работают, квалифицированные, получают хорошую зарплату. А мы же власти должны обеспечивать этим людям нормальное функционирование инфраструктуры и нормальные условия жизнедеятельности, потому что действительно завод работает. Ну, ну мы и так занимаемся постоянно, да. Просто каждый раз, каждый раз такие встречи они сбадривают и может быть, по-новому заставляет взглянуть на проблему, потому что, ну да, к сожалению, как бы зацикливаюсь на своем понимании, своем видении. А человек говорит так, как он видит со своей стороны, и приходится, как бы, приходим к общему знаменателю, решаем да. эти проблемы. Вот сейчас и депутат и глава администрации, руководитель предприятия Андрей Дальвинович услышал тоже. И вот мы уже так предварительно разговаривали по тем же подъездным карманам, по тому же наружному освещению тоже будут помогать. Что, ну, так, допустим, так мы через стол повесим фонари, а может быть помогут нам, и мы там на каждом столбе повесим, или там сделаем по тем улицам, где не планировалось. Ну, таким образом, все для людей, как говорится, все, все для людей.